Thank you ранку, я кажу усім нашим телеглядачам. Нагадую, що працюємо ми в прямому ефірі. Наш телефон 26 45 96, Ви можете телефонувати і ставити свої запитання нашій ранковій гості сьогодні. До нас у студію завітала Наталя Васильівна Грищенко, лікар обласного центру планування сім'ї та репродукції людини кабінету проблем, менопаузи та клімактеричного періоду. Доброго ранку. Доброго утра. Пані Наталя, не кожного дня ми такі теми піднімаємо у нашій студії, але теми вони ці необхідно про них говорити, і на ці теми ми говоримо. власне. Я вже говорила, що сьогодні розмова у нас піде про контрацепцію період пременопаузи, Але все ж таки спочатку хотілося почути від вас деяку інформацію про центр. Хочу кілька слов сказати нашим телезрителям. о том, что в апреле 2008 года открылся областной центр планирования семьи и репродукции человека на базе Херсонской областной клинической больницы. И на базе нашего центра, соответственно, был открыт кабинет проблем менопаузы климактерического периода. Мы приглашаем на свои консультации, консультируем женщин, как правило, старше 40 лет. С проблемами не только экстрагенитальной патологии и гинекологической патологии в сочетании, мы проводим также консультативные приемы по вопросам контрацепции у женщин такого возраста. Поэтому тема очень актуальна. Насколько я могу анализировать по своему гинекологическому приему в кабинете менопаузы. Практически каждая третья женщина задает вопрос, а нужно ли предохраняться, какие существуют методы предохранения, какие побочные эффекты, потому что большинство женщин не скрывают свой страх перед, в частности, гормональными контрацептивами. Поэтому на все вопросы стараемся ответить, консультируем и стараемся индивидуально подобрать те или иные контрацептивы. Я думаю, що якщо нас зараз чують жінки, то будь ласка, якщо у вас виникають запитання, або телефонуйте до нас прямий ефір за номером 264596, або звертайтеся до обласного центру планування сім'ї та репродукції людини. Власне Наталя Васильівна щойно наголосила на тому, що це можна зробити. Ще хотілося б, аби ми. Трішки поговорили про цей период пременопаузы, які його особливості, що жінка відчуває, що з нею відбувається. Ну, как правило, после сорока лет это физиологическое состояние, когда идет постепенное естественное угасание функций яичников. То есть женщины некоторые отмечают, некоторые отмечают, может быть, несколько позже, после сорока пяти лет. Все, конечно же, индивидуально. Постепенное угасание менструальной функции, то есть это постепенное укорочение менструального цикла или уже укорочение самих менструаций. Иногда это задержки менструации, сначала на несколько дней, могут постепенно быть на несколько недель, затем это уже переходит в месяцы. Очень редко бывает, что наступает полное отсутствие менструации, как правило это связано с какой-то патологией. А естественным образом идет постепенное угасание, и некоторые женщины обращают внимание на то, что идет не просто отсутствие или задержки менструации, а еще их беспокоят различные вегетативные сосудистые расстройства, легкие приливы жара, повышение или снижение перепады артериального давления, смена настроения без причины, бессонница, повышенная потливость и так далее. Это так называемое вегетативное расстройство, связанные с тем, что идет уже дефицит женских половых гормонов. Мы своим пациентам объясняем, что в возрасте старше 45 лет это может быть естественным, потому что считается средний возраст по статистике медицинской, отсутствие менструации, так называемая менопауза, то бишь отсутствие, полное отсутствие менструации больше 12 месяцев, то есть года, естественным образом наступает после 45 лет. Раньше 40, то есть до, в период с 40 до 45 лет мы это расцениваем как раннюю менопаузу если идет отсутствие полное. Если идут постепенные задержки менструации, мы проводим обследование, проводим ультразвуковое исследование, гормональные исследования, анализы крови на гормоны так называемые, и ставим диагноз, то есть выясняем причину. Это все-таки связано с угасанием яичников, состояние данной женщины, или какие-то существуют другие у нее заболевания гормональные, которые приводят к тем или иным нарушениям цикла. Но женщина должна понимать, что после 40 лет идет постепенное угасание функций яичников. Первый момент и второй момент, это не означает, что она должна не предохраняться. Ну, я про это хотела сказать, что, несмотря на эти изменения, все одно методы контрацепции, певні, женщина должна использовать. Обязательно. Что это за методы контрацепции в этот период, какие для, які для женщин будут подходить? Значит, все, естественно, подбирается только индивидуально. На сегодняшний день существуют группы. Я как бы постараюсь остановиться на каждой группе и рассказать сущность метода. Чаще всего мы подбираем, опять-таки, я делаю акцент индивидуально, гормональные контрацептивы. Чаще всего это комбинированные гормональные контрацептивы или так называемые гормональные таблетки. Их мы используем только последнее поколение, их существует очень много, я не буду называть перечислять, вернее, торговые названия, потому что они отличаются по своему составу, они отличаются по дозировкам. И, естественно, тот или иной контрацептив рекомендуется женщине с учетом ее не только, скажем так, жалоб, нарушений цикла гинекологической патологии, потому что, как правило, после 40 лет уже практически у каждой женщины имеются какие-то ряд определенных гинекологических заболеваний, но мы также учитываем и экстрагенитальную патологию. Потому что гормональные контрацептивы, которые, которые, которые любят и их же и боятся одновременно, э, существует у них ряд абсолютных противопоказаний, при котором мы сами доктора не назначаем и не предлагаем как вариант контрацепции. Э, к группе гормональных контрацептивов мы относим комбинированных. Мы относим еще и пластыри. Существуют пластыри комбинированные гормональные, а также логаличные или вагинальные гормональные кольца комбинированные. Эта группа, я еще раз говорю, как я уже сказала, имеет абсолютное противопоказание. Я буквально коротко, потому что тема очень обширная контрацептивов. Давайте про противопоказания поговорим после звонка нашу, нашего, телеглядача. Давайте послушаем запытание. Доброго ранку. Здравствуйте. Так, доброго дня. Будьте добры, подскажите вот ответ на такой вопрос. Если женщина после менопаузы, ей уже около 60 лет, э, сожалению, появились частые циститы. Чем можно э, как бы обезопасить себя? Женщина аккуратная все там вовремя делает, но что можно такое, как бы, то ли каким-то определенным мылом, то ли тем, чтобы все-таки немножко себя обезопасить от такого большого количества циститов в год? Мы вам за Спасибо за вопрос. <говорит> вопрос, конечно, широкого плана. В каком плане? Объясню циститы имеют под собой очень много причин. То есть это не обязательно нарушение правил сангигиены. Это может быть вариант тех же воспалительных изменений. Поэтому в данном случае нужна консультация, однозначно осмотр акушера-гинеколога. Мы приглашаем, в частности, в наш кабинет женщин такого возраста. И консультация обязательно уролога, потому что еще раз говорю, не обязательно то, что имела в виду телезрительница, нарушение сангигиены. Это могут быть вторичные какие-то воспалительные процессы, это могут быть какие-то атрофические изменения урогенитального тракта. Поэтому сказать сложно, советовать в плане сангигиены женщинам такого периода. Но обычно я советую средства интимной гиены, которые не нарушают, а просто поддерживают микрофлору. Потому что в таком возрасте однозначно в 60 лет есть уже какие-то возрастные атрофические изменения. Ну, говорить о каких-то торговых названиях как бы не моя цель сегодня, я не могу говорить конкретно. Но просто делаю акцент на том, что это должны быть средства интимной гиены, не осушающие, не дубящие, а поддерживающие нормальную биоценуслагалища, скажем так. И все же таки, как вы уже сказали, что эта проблема может быть достаточно серьезной, поэтому не стоит отвлекаться, не стоит там, заниматься каким-то самолечением. Здесь нужен осмотр, консультация кушера-гинеколога и, если нужно, если необходимо, и уролога. Что проблем очень много. Под словом цистит могут стоять множество патологий, которые просто пациенты называют циститом. То есть это не сложно сказать, так вот просто проблема обширная. Поэтому, пожалуйста, звертайтеся вчасно к лікарів. А, Наталья Васильевна. Мы с вами остановились на противопоказаниях певных. Будь ласка, давайте продолжим. Как уже я сказала, имеются абсолютное противопоказания. Это тромбофлебиты, это тяжелое варикозное заболевание вен нижних конечностей. Женщинам старше 40 лет мы не рекомендуем. Это сердечно-сосудистая патология, в частности, перенесенные инсульты, инфаркты. Это острые гепатиты. Тяжелые заболевания, в частности, печеночные, тяжелые заболевания печени, печеночная недостаточность, почечная недостаточность. Обращаю внимание на то, что в современном мире очень многие женщины курят, и поэтому курящим женщинам мы не рекомендуем комбинированные оральные контрацептивы в возрасте старше 40 лет, потому что существует риск тромбоэмболических нарушений, усугублений сердечно-сосудистой патологии. На этом мы обязательно делаем акцент. То, что говорить в частности о каких-то заболеваниях, все это решается индивидуально. Потому что мы, когда приходят нам пациенты на прием, мы заводим обязательно в электронном виде амбулаторную карту, так называемую, собираем полностью анамнез жизни, то есть чем болела пациентка, как, э, требуем, как правило, амбулаторные карты наши обычные, где зафиксированы все предыдущие заболевания. И естественным образом, то есть естественно подбираем индивидуально все вот эти препараты, которые, за которые мы, так сказать, руками и ногами, потому что это надежные средства контрацепции. На сегодняшний день существуют препараты гормонального класса, которые содержат чистые прогестероны, так называемые по старым понятиям мини-пили в этих препаратах свои преимущества. Мы тоже их советуем женщинам, особенно тем, которые противопоказаны эстрогены. Тоже подбираем индивидуально в зависимости от состояния, от экстрагенитальной патологии, гинекологической патологии и так далее. Всем известны широко, и мы рекомендуем и вводим внутриматочные контрацептивы, так называемые спирали. Как правило, по нашим наблюдениям, женщины старше 40 лет, как я уже сказала, имеют ряд гинекологических заболеваний, поэтому преимущество отдаем спирали гормон-содержащий. Лимоноргистрэлл-система так называемая, потому что она оказывает кроме контрацептивного действия еще и лечебное действие. Не рекомендуем, хочется на этом сделать акцент, женщинам пользоваться естественными, так называемыми, натуральными методами контрацепции, когда идет вычисление опасных так называемых опасных безопасных дней для зачатия. Почему? Потому что, как правило, как я уже сказала, пациентки имеют нерегулярный цикл. Цикл может, не быть, просто. цикл может быть не всегда овуляторный, может быть периодически овуляции. И овуляция не так, как мы привыкли вычислять, что это средина менструального цикла. Овуляция может наступить и раньше и позже. То есть яйцеклетка может выйти раньше и позже. Поэтому естественные методы контрацепции не годятся в таком возрасте. И мы на этом тоже делаем акцент на своих консультативных приемах. Что же, если говорить о барьерных методах и спермицидах, которые женщины широко, как правило, используют? Хочу сказать, что, как правило, когда есть у пациенток воспалительные заболевания. Мы, конечно же, делаем акцент на то, чтобы барьерные методы использовались широко, потому что это единственный вариант обезопасить себя от тех инфекций, передающихся половым путем, которые встречаются в любом возрасте, являются причиной воспаления. Ну и это же, в частности, является, и те же средства являются и средствами контрацепции. Поэтому Не без заключення бар'єрної і сперміцидної методи. Із сперміцида ми, як правило, підлагаємо свічі, таблетки, губки, Ну, опять же, таки, спектр їх широк на ринку України. Все Все Ще хотіла запитати, можливо, у такому віці жінка бувають такі випадки, коли вона вже може не використовувати контрацептиви? Чи бувають такі вже випадки? Однозначно. Мы считаем, что менопауза, постановка такого диагноза, состояние точнее даже, менопауза наступает и выставляем это понятие ретроспективно, потому что считается отсутствие менструации 12 месяцев и более от последнего месяца менструации. То есть год отсутствия менструации после последней считается уже менопаузой. Весь этот период женщина обязана предохраняться. А вот когда уже наступила у нее менопауза, она может не использовать никаких контрацептивов. Но тот период ожидания, менопаузы, на фоне тех же задержек менструации, когда женщины зачастую ошибочно считают, что они уже не могут забеременеть, мы настоятельно рекомендуем предохраняться. Потому что, опять же таки говоря языком медицинской статистики, у женщин с задержками, даже длительными менструацией, может в 30% случаях наступать овуляция. Якщо все ж таки так станеться, что жінка завагітні в цей період, яке майбутнє? Мы обычно, опять же таки, в своих тренингах, в своих консультативных выступлениях делаем акцент женщин старше 40 лет о том, чтобы они предохранялись, потому что аборт в таком возрасте, насколько серьезный приносит урон здоровью, Опять же таки говорю словами медицинской статистики, что именно по данной медицинской статистике риск осложнений после аборта в три раза выше у женщин после 40 лет, чем у женщин моложе. Это данные ВОЗовской, Всемирной организации здравоохранения ВОЗ исследования проводились не только на Украине, в России, но и в Европе. Поэтому обращаем на это внимание. И не забывайте о том, что аборт это не только урон, скажем так, репродуктивному здоровью женщины, заболеванием со стороны гинекологических органов, но это и осложнение, и усугубление течения потом экстрагенитальной патологии, сердечно сосудистых заболеваний, желудочно-кишечных заболеваний и так далее. Далее, Васильевна, давайте послушаем нашу глядачку. Доброго ранку. Говорить, будь ласка. Доброе утро. Доброго Доброе утро. У, меня, у меня вопрос такой. Как, насколько долго длится вообще менопауза? До какого приблизительного возраста? И еще один вопрос. Половая жизнь как-то в это время влияет на здоровье? Можно проводить половую жизнь или нет? или если такого отсутствует, влияет это плохо на менопаузу вообще, протекает. Ну, спасибо, спасибо за вопрос. Я поняла. Не... попытаюсь объяснить, скоррегировать немножко вопрос, сейчас скажу почему. Менопауза ⁇ это отсутствие менструации, как я уже сказала, год и более. То есть, когда у нас уже больше года нет месячных в возрасте старше 45 лет, это естественная, нормальная менопауза. И менопауза уже будет до конца дней ее. То есть это просто мена пауза отсутствие менструации. Пауза отсутствие мена менструации. А вот то, что имелось в виду, по-видимому, э э да, э имелось в виду состояние так называемых климактерических расстройств или патологический климакс, еще как раньше говорили. Это когда не просто отсутствует менструация, это когда женщина начинает беспокоить. Приливы жара, как я уже говорила, перепады артериального давления, могут быть тяжелые депрессии, после того, что эти пациенты обращаются к психиатрам. Могут быть расстройства сна, могут, может быть потливость. Так называемое психоэмоциональное судисто-вегетативное расстройство. Это все мы называем ранними симптомами менопаузы. Симптомами или же обозначаем это как климактерический синдром. По-видимому, вопрос имелся в виду, сколько может протекать вот такой климактерический синдром. Так, так, можно Это может быть как несколько месяцев, так и несколько лет. Есть такое понятие, как тяжесть климактерического синдрома: легкая, средняя, тяжелая. И длительность все индивидуально. Мы единственное на, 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 на что я хочу сосредоточить таких пациентов, на том, что они не должны сидеть дома, плакать, рыдать, расстраиваться. Есть масса средств как гормональных, так и не гормональных, которые полностью нивелируют все эти симптомы. То есть женщина может себя чувствовать нормально, работать, заниматься внуками, детьми и так далее. То есть для этого существует масса средств, которые убирают климактерический синдром или патологический климакс. А менопауза это уже все, это на всю жизнь. А то, вот, что касается да, вопроса другого половой другого жизни, другого да, так, половая жизнь разрешена, она никаким образом не, не влияет на начало или окончание менопаузы. Я имею в виду не климактерических расстройств. То есть нельзя сказать, что женщина, живущая регулярно половой жизнью, будет иметь раннюю или позднюю менопаузу. Это абсолютно генетически запрограммированное состояние. То есть наступление нормальной менопаузы, как правило, это все на уровне генов. То есть от наших родителей, бабушек там бабушек, прабабушек и так тобто далее. То есть от нашего способа жизни это В нормальном состоянии нет. Я не беру во внимание э, хирургические менопаузы, оперативные вмешательства. Я не беру во внимание прием каких-то медикаментов, лекарств. Не беру во внимание какие-то серьезные, те же черепно-мозговые травмы, опухоли. Да. Я имею в виду относительно здоровую женщину, у которой естественным образом наступила менопауза. То есть это... генетично детермінована. Наталя Васильовна, ми вже хотіли завершувати нашу розмову, але знову ж таки до нас хочуть приєднатися наші телеглядачки. Доброго ранку! Здравствуйте, скажите, пожалуйста, еще такой вопрос. Если человек уже 7 лет страдает таким патологическим климаксом, но сказали, что еще нет 60-56 лет, Но сказали, что после 60 уже не назначат гормоны. То есть назначают ли гормоны до какого-то определенного периода, если вот сильно плохо станет в климаксе? Mm -hmm. Существует yeah, спасибо за вопрос. Существуют стандарты назначения заместительной гормональной терапии. И старше 5 лет э менопаузы, то есть если женщина обратилась к нам, например, ей 50 лет а в 45 у нее наступила естественным образом менопауза, то мы такой женщине уже не назначаем заместительную гормональную терапию. Почему? Потому что риск тех осложнений, которые могут быть, превалирует над лечебным эффектом. Таким женщинам мы подбираем сейчас масса негормональных препаратов. Есть синтетические препараты, есть натуральные эстрогены, фитоэстрогены так называемые. Есть сложные комплексы аминокислот, есть комбинированное лечение, когда мы назначаем, например, комплекс витаминов аминокислот с фитоэстрогенами синтетических препаратов, еще раз говорю, очень много, которые более сильнее по воздействию, чем фитопрепараты, то есть растительные эстрогены, но они немножко слабее, чем гормональная заместительная терапия. Но из любой ситуации все равно есть выход, поэтому если есть патологический климакс, это действительно так, то мы призываем коригировать это состояние, скажем так. Наталья Васильевна, будем уже завершивать нашу разговор. Дякую за то, что завитали сегодня до нашей Спасибо. студии. Я думаю, что несколько ранковых побажань, несколько слов женщинам вы маете сказать. Желаю, как доктор, крепчайшего здоровья, не только гинекологического, и в загале, как я кажу, на украинской мове. Да? И призываем женщин после 40 лет однозначно предохраняться, даже если у них есть в этом сомнении мы, как гинекологи призываем к контрацепции, потому что это разумное решение и, скажем так, сохранение своего здоровья на будущее. Я благодарю вам за то, что завитали до нашей студии. Нашим глядачкам бажаю... Все ж таки бути до себе уважнішими і берегти своє здоров'я вам вдалого робочого дня, допомагайте людям і приходьте Спасибо. до нас ще. Спасибо. Нашим глядачам раджу не перемикатись ще попереду багато цікавого. Спасибо.